Місцевий бюджет. Ну, ви ж знаєте, що якщо ви не узнавали, то я вам скажу, що налог на землю буде платити товариство Ватис, але не поділяти. незалежно від того, що нерухомість буде поділяти. Ні, не не, я вам просто кажу, що по налогові проходить оренда, А не суборенда. Тобто налогово не хочуть приймати в ній мання суборендера, тому що, як показують працює, суборендар каже, я платити не хочу, я через 3 місяці налог каже, нам субарендар не ось є договір оренди, є орендар, він у нас проходить по базі, він платить кошти. Це просто буде тоді для тебе буде будуть відносно розуміти. Ні, ну тоді ми... буде вам перечисляти кошти, а ви будете да, перечисляти за да, це. Да. Тому ну, що фінансове положення у вас дуже так. скрутне. Подовжили. От сюди. Всі да. ж договори у вас дійсні. Уватися до 15-го року договора оренди земельних ділянок. А, тобто не до 15-го року. Так, так, так. Щоб що там буде. Тому що на Зупинки, да? щоб там не було каких то продаж. На зупинках громадського транспорту. Кіоски. Батес продав всі кіоски по Чернігівській області, по Сумській, які були в його власності на сьогоднішній день. Нема Дякую. Будь ласка. До побачення. Так, Піскать, будь ласка, фамілія меджопації. Моє черевичний Павло Юрійович. Є доручний. черевичний, так. Что Один это? Павло Юрьевич, да? Так, так, Вы так. Это, там директор? Э, не, я представник, я, я доручение. доручение, да. Достаточно значит да, Я копию да. залышу. Я да. батыса, э, да? Да, да, да. Что меня Кирилл не отвечает? Примерно, посмотри, просто я где не поставили еще, знаешь, где, где не работает. Доброе утро, представьте, пожалуйста, представьте. Таченко Леонид Леонидович, договорена дверная особа посолька Тамары Дмитриевны. Э, а? Все запиши. Так. Полушник уже, да? И а -а -а. Хорошо. Так, у нас испытания вас mm -hmm. по поводу парковки самовинная занята из рук по поводу парковки нам вообще перед проектом архитектура вообще не давала никакие ну, как, разрешения и нас заставили тогда парковку разработать сделать на 50 машин и mm -hmm. как бы Понимаете, как можно сделать даже на э, 250 машин mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. у вас есть территория земледелянки Yes. Ви вилізли, ви зробили спочатку по білборд, а тепер зробили ще сто машин. І mm -hmm. земельної ділянки у вас її немає. Mm -hmm. Тому що вам архітектура написала там 150-50 машин, це проблема архітектури. Так це ж э, обустройство благоустрої территориї. Ви зробили благоустрої території не на своїй земельній ділянці. Як це? Ну, за нами закріпили територію, яку ми повинні вибирати, э, робити асфальт, стілити, ложить в битло. Что значит стелить асфальт? Мы асфальт стелили в этой арке. В арке? Молодцы, а, правильно. А почему тут новая парковка? Самовильно занята земельная делянка. А, она не самовильно занята. Как это? Это благоустрой. И тем более там Что вопрос... Что как... я а, ты а ставили... У вас есть земельная делянка. Да. А. А ваш забор, который находится с левой тыльной стороны, в сторону стоматологического кабинета. То ваш то забор. не нахуй. А чей? Там получается этот забор, мы уложили асфальт, для, не асфальт, плитку для того, чтобы пожарная машина, там тоже по нормам надо подъезжать, твердое покрытие жители, потому и что и туда ходят... Хорошо. Так вот по ваша территория находится по плитке, угу. и по билборд находится ваша парковка. Через год, после того, как было открыто, приобретено помещение АТБ, не АТБ не через год, через год, вы сделали еще одну парковку, я не прав? И Дорезали. Же, по проекту, по ну, сейчас я с собой не взял, я понял. Ну, это... Так, э, получается, 406. парковку... Да, да. Не нужна там парковка. Пытайте, вам дали жилищная администрация территории против это уборки, так? А тем, тем, как мы разрабатывали вообще проект, архитектура заставила да. нас разработать, чтобы была парковка. Составы На 50... Не составе, Составы? а там. А почему мы не сделали до конца перекрестка? Так она нам по сути вообще как бы... я задаю вопрос. Почему вы сделали столько, сколько сделали? Не до конца перекрестка. Там 50 машин не помещается. Я понял. Ну, насколько пока хватило денег. Я понял. Вот. А теперь какие у вас были основания, законные основания делать, продлевать парковку второй раз, если у вас нет этой земли? Ну, это земля и не наша. И вообще наша я земля задаю заканчивается. Вопрос, какое имели вы право снимать подробный слой, почву, убирать деревья, ложить там асфальт, Ставить квартирные камень На территории, на земельной деляции, принадлежащей Сумске и Миске Раде. Ну, получается, и, архитектура – это представительство ну, Миске Раде. Земельную инспекцию, В инспекцию по землям сельхоз призначен. Вас оштрафуют, я думаю, тысяч на сто. Вы восстановите назад, все снимете, все повернете обратно. И не будет парковки. И парковка у вас будет столько, сколько у вас есть земли. А если вы хотите еще парковку, то ее на аукционе. Землю делянку, парковку. Платить кошти, берите в аренду, составлять доллары аренды и платить кошти. На сегодняшний день вы украли кусочек парковочки у Сумской городе. Там в основном выходит же магазин АТБ. Ему вопросы были, вот так сейчас, на данный момент. Да? Когда я задал вопросы представителю АТБ, он сказал, какие к нам могут быть претензии? Это парковка, госпожи Косенко. Здесь делала реконструкцию госпожа Косенко. Да, да, все правильно. Мы же все Вот. Вот. Если надо вам документы на вашу заманиваем, они у меня в машине лежат. Все копии с Дэшком Зэма полностью. С вашей технической документацией. Если у вас есть, можете посмотреть сами. А там как получится, потом вот и проливается договор аренды земли. И там вы в долевом участии, ну, с АТБ. Нет. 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 АТБ все, как вы просили, мы не надо выйти. У них доля. А ТБ, когда я задавал вопрос, АТБ, они сказали, к нам претензий никаких не может быть. Мы купили это помещение, все земельные вопросы и парковки, и все прочее, это отвечает за это все. Это вопрос. По получается вопрос такой, что нам надо решить вопрос с парковкой. Сумской, как... понятно, Сумской да. Миской Радой. Каким образом это, ну, его брать в аренду, парковку, это ж, природа, дорог... это ж не дорога, это ж дорога. Надо теперь, наверное, понятно, сейчас получается, что вы нарушили закон, и теперь как бы а это ми... все мы... дело узаконено. Мы выполняли согласно проекту, узводили архитектура. Нет, я видел ваш проект. Вы выполняли вне проекта. А по По вашему Есть сейчас проект. Да. Нет, Дайте с собой. Значит, я видел полностью всю вашу проектную документацию. А. Я после депутата это мог Потом нет, я знаю по нет. вас. все. Я ну, о том асфальте, который вы должны были ложить. А мы положили тогда? Да. да положили. Пока я вам... А. Да. Мы положили два раза. Нет, больше. не то, что положили, что вы обещали. Варки. Да варки вы обязаны были положить? Еще... Понимаете? Потому что есть такая вещь еще, да, после реконструкции, строительства какого-то объекта, есть такое понятие, как благоустройство и восстановление асфальтного покрытия, прилеглой территории и все прочее. Потому вы себе не приписывайте, в заслуги металльной грудь не вешайте, что вы там что-то сделали. То, что вы обязаны сделать, вы еще не сделали. За вас сделали АТБ, ну, всего лишь на 5000 гривен. Понимаете? Но не вы сделали. То, что во дворе там немножко положили, там ровно 12 квадратных метров. И ну этого я не знаю. Ну видите, это, я знаю подаркой полностью а да. два раза и выравнивали. раз сейчас шанс это не ваше заслуга, это ваша обязанность. Ну. Ваши грузовые машины ездили, ваши трактора рыли там дорогу и все прочее. Я не прав? Ну, правильно. Все. Правильно. Значит, это... мы забываем о том, что в арке кто-то кто сделал для громады хорошо. Вы сделали хорошо для себя, чтобы машины, подъезжающие к вам в магазины, разружались угу. и хорошо заезжали, выезжали. Мало того, вы еще и навредили угу. в Зумской Потому что опустили в арке на плиту, на плиту да, да. опустили. И теперь машина для вывоза мусора не может заезжать в эту варку. И ей а, приходится, да. еще давайте дослушать. Теперь ей приходится заезжать со стороны Демяна Короченко, объезжать по дворовым дорогам, а извините, 30 тонн, а то и больше, машина. На сегодняшний день есть проблема, было уже 52, люди сказали, что мы перероем там дорогу трактора. Или ляжем сами под эту машину, она больше ездить туда не будет. Когда я попросил ваших представителей и АТБ помочь, благодаря вашей, созданной искусственно вами, проблеме, понимаете, потому что мусорные баки находятся за аркой, но не в километре от следующего заезда, что машина ездит мимо домов и продавливает этот асфальт, что у людей в подвал идет вода. Там же, получается, была вода, помните, стояла? Там же стояла вода, и для того, чтобы не стояла вода... Я объясню, почему она стоит. Же, что, нет, съела, сейчас она, уже ж не стоит. Как нет, было. Ну это сколько? Я же два года с вами уже ну жду. да. Понимаете, ну, чтобы что, она так, сказать, что? не стояла. Так Я же не для себя прошу, для людей. Для ваших покупателей. а высота теперь... не а я уже, а высота вы изначально просто неправильно. Ваш проектант да, сделал, да, да. то есть, сегодня мусоровоз заехать в арку не может. Но дорога привязывается к общей дороге со стороны. Еще раз повторяю, арка была еще до того, была. Как но там была вода. Правильно? Да, было. Но вы к этой арке пристроили еще помещение за аркой и сделали продолжили на 6 или 8 метров еще арку. Правильно? Да. Правильно. правильно. И вот свою часть вы опустили ровно на 20 сантиметров. А, Из-за этих 20 сантиметров не проезжает мусоровоз. Теперь мусоровоз заезжает от Демьяна Короченко, мимо 23-й школы едет по дворам. И когда я просил вас помочь узелу 52, где явно высотой, как этот стол. Благодаря тому, что... А мне в Грин говорят, а мы в другой дороги нету. Или мы не вывозим мусор. Или ставим в ТБ, перед АТБ прямо тут. Мусор. Я понял. Получается, там, где именно достроено. Да. Пока с, с вашей стороны... Я про... я... Большого я привета. Да. Я, я, я не вижу. увидел. Я Потому... Мы будем... Тамара, наверное, Дмитриевне, да? Угу. Наши поздравления с наступающим новым годом. Спасибо. И Рождество. Да. Всего хорошего. Ждем вас. Хорошо.

тут суборедин чесною замолятянки, що знаходиться за адресою Сумська шлях 16, площею е 20 соток, так? 20,5. Між Таврористом ТП 15927 та Солочинка СЛ. Сирове призначення під розміщення в ротночу базу. Тут словах розкажіть, що там зараз у вас і що з цій базою вообще? Сама хочу знати. В що на території ТП, ну, купили не и хотим дальше развиваться, то есть строительство. Это будет производственно складское помещение по, по, производству металлоизделий. То есть все будет настраиваться на работу, все, что связано, все, что может перекачиваться, то ли это газ, то ли это вода, то ли это жидкость, запорная арматура. Все мы будем там настраивать. Весь процесс от нуля, от заготовки до готового изделия сейчас нам надо развиваться, надо строиться, нам надо проектировать. Мы год назад купили этот участок, ну как-то как бы этот недострой. Сколько недострой по площади занимают? Сколько это? Да ладно, вопрос, как ты пошел, он за а, заборгованность это не наша, заборгованность не, это не, АТП. А, Они же АТП Вопрос АТП, что вы не делаете заборгованность? На данный момент есть решение суда, которое возникло после подачи налоговой, на то, чтобы у нас в залог взять в счет этого долга нашу недвижимость. Вот сейчас решается, что продать. Просто другого варианта нет. У нас заправка, что... заправки нет. Тяжело отдать долг без продажи недвижимости. Просто можем, думаю, идти на какие-то действия с прижатым Ну У нас же долг возник на другой территории. Слышите? Не, ну разница есть. Разницы нет, но когда я потом нет. после каждого из таких решений спорю, я еду в областную прокуратуру, начинаю там объясняться, почему я, и меня заглядывают в рот, и в глаза, и говорят, нет, что ты там у вас там начали территориях? Ну, если еще нам оставить эту землю, с которой мы еще не имеем, то еще ж худший вариант чтобы рассчитаться за... Нам уже хуже не будет. Но люди будут э, развивать действительно свое производство и платить за этот кусок земли, за который мы сейчас с тем долгом, который висит такого, который на заправке. <косвязь> Может, <косвязь> Был, Был, а а было бы гораздо платить, легче. Платить они будут, вы представитель такой, да? Угу. Платить они будут вам. Ну, потому я я что земля все равно находится у я вас. А куда она у вас будет деваться? Налоговой будете зафиксированы за свою адрес, за твоей земляной вы. Потому что суборендаря налоговая не берет в учет. Им все равно кто платит деньги. Главное, что у них есть доллар аренды между Сумской Минской Раду и рендером АТП 159 27. А очередь То есть... по сплате борга за землю. Третья или четвертая очередь. Понимаете? То есть деньги. Мы, мы сейчас платим, правильно? Вы же можете подтвердить, что последние 4-5 месяцев мы платим. Заплатили 170 тысяч, которые по первому месту. И платим сейчас ежемесячно. Хорошо. Ну, хорошо. то есть как-то стабилизироваться. Заберется как-то этот участочек. Да, да. Чуть -чуть, да. В, принципе, да, в принципе, да. Позитивный, да. по крайней мере, есть что объяснить. Хорошо, мы подумаем. Ну, как бы, можно запомнить еще. Так, сказал, что так. у нас сделка купли-продажи была год назад. Да. Вот заявление наше на Мисскую раду, где мы в январе месяце просили выделить нам этот участок земли. То есть через месяц будет год, ответа до сих пор не было никакого. Да мы пошли таким путем. Потому что раз, раз не взяли вот этот вопрос еще так, вот этот бы год бы, мы бы уже платили. Мы бы уже платили за эту землю, и мы бы не касались бы к их долгам, и у нас бы не возникало этих вопросов. Мы можем создать комиссию, нарабатывать сбытки и заплатить. Да, но мы ничего не пользуемся. Я не могу ничего делать не нету земли, за, за мной ни один президент не хочет работать. Что не свои... Там, там стоит фундамент. Вы же да, понимаете, вкладывать не знаю, дадут, дадут, не дадут, что-то поменяется законодательство. Я куда не иду, я первый вопрос, вкладывать. дайте Дайте мне документ на землю. Потом будем с вами беседовать. У нас стоит оборудование, мы не можем туда его поставить, потому что неизвестно с помощью. Ну, что, <сOR> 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 просьба, логически все-таки, ну мы от этого же, по-моему, только выигрыш будет вам. Ну, Нет, если город. вы сейчас идете а, платите деньги, то есть... Мы сейчас будем, да. Хорошо. Да. Все, дякую. Побачимся. Нет, это не лучше. Спасибо, до свидания. Спасибо, до свидания. те щоб надати суборенд о частину земельної ділянки. Е-е. Так, не просто Соловченко просто, да, щоб йому не дадуть суборенд. Так, припадає його Соловченку, щоб товариство Сумське акти постісед 27, хто посеLED 27, надолог е-е цільове призначення під розміщення виробничої бази. Частину земельної ділянки. Хто за? Проти, утримався. Одноголосно. Так, е, тепер. Да, Посанка. ТД. Ну що, я пропоную перенести. Хай люди визначаться поки місті. Хтось за мене діляночка, жди, да. а тоді ми будемо розглядати це питання. Нема заперечень? Хто так. за? Проти, утримався. Всім за. Так, і тепер що... За те, щоб надати дозвіл на передачу земельних ділянок оренду від товариства Ватис Поділля поділя Значить, Це зупинки і там кіоски, сігрітні кіоски. Нема ніяких заперечень. Всі чому. Хто за? Проти? Утримався. Один. Два. Два. П'ять.

Пожалуйста, вам техническую документацию. И... Так, чтобы, виднее было, основа. смотрите. Нет, сад, я вчера сад, показал. Да. Садовый кооператив в 90-х годах приватизирует, получает человек акт. Один акт, в котором две, нарисованы две земельные делянки. Но тут, ну, более того, в решении на основании чего акт выделялся, написано площадь 4 сотки на дату власти. В акте рисуют две делянки. Одна 4 сотки, одна там еще пять, по-моему, соток или шесть. Ну, в общем, две делянки. Получается десять соток, а то и больше э, у человека. Сейчас, естественно, старый акт идет получать э, человек, но кадастровый план, чтобы переформить акт, и уперся в то, что сейчас нельзя уже в одном акте писать. Э, один должен акт быть, один кадастровый номер, на каждую земельную делянку. То есть в данном случае получается две земельных делянки по одному и тому же целевого призначению. Две земельные делянки. Ну, я предлагаю ему одну какую-то выбрать, которую бесплатно, а вторую уже в аренду, ну, аренду, да. аренду да, предложить человеку. Ну, да, получается, что, видно, Хай выбирает какую-то бесплатно, а вторую уже думает в аренду или, или, или не приватизировать его право. Что ну, ну, а? ну, ну, там сочиняли в 97-м году, вы же понимаете. Да. А вы можете наверное, здесь все Ему предложить, надо предложить, кто пускай выиграет. А каждая делянка не по сколько сом? Там есть ну, садилисты камера В сумме 10, 10, да? Да, там 4, одна, 6. Ну, давайте, я, присяд, вот Присядь. Я хочу я понимаю. Так, расскажите нам в двух словах. Вот она. Вот она в двух словах расскажите, как все дело было. Просто там правильно ви сказали, пробачте, в двох словах. <пробачте> Був кусочок землі, в браті «Железнодорожник». ну там і сусіди, і сослуживці, і нині там і покоєні. Предложили, ну, візьми кусочок, Я всю життя проробив дорожним мастером і возмішнодорожного масла мені встраїло якраз. Там е, сюди потім обходчик, може дудкою то, там, тому що все время я ну, на, на одному участку суми станція і прилягаючі перегони, це жлізно дорожне враження. Там разработанный він був той кусочок, а пожилий мужчина отказался, Ну я там остановился на ньому. А рядом були е, очереті, болота, трохи кущі, ужі. Ну і бивши правління, да, то ти можеш трошки оце, і, ето, і мусорник не буде там, таке то свалка була, то як, ето, ето, якийсь камаз викинув ето, бетона там згастившого. Ну, так трошки при порядочку прибрався. А тоді, що вийшло, Добавка цієї ето, території почали строїтися, база відгоражуватися, база віддиха, теперішні голубі звуться. Тут там по молодіж там розлікається, а то під підоп'ють ночі зілок валився там на мої посашені. Яблуні звалив, то проще. Ну, правління собі та давай підгородимо трошки то, по нашій території, де проходить границя ну, садовості кооператива. -по ну, по, поставили там заборчик, такий, ну, десь арматура де там, з метлома, там, якийсь метлому, столбик там, і проще. І так. То, ну, так, по этому, Борюся з і проще. Ну, платив в поступке час за соток, замір був. Зараз прийшли. Ну, коли вже тяжбайде там два роки, а землеміри прийшли, він же ж теперішні по ж стягати. Туди-туди луч право, все це. Що там є, що там зараз... Натом на схемі показано, що два участочки дали, тому що а, чужа вода, будемо говорити, що по вісні заходила і ґрунтова вода. І ця канава була водоотводною, тому що з даліх участків вода виходила туди, в річку. І оце воно, ось, зараз на схемі там два участки Так, да. А это... і є там. А там частина землі не пахло. На просто заборчик є. Ну, тут ізмірительщики були. Там наш старший був ходив з ними. Я теж в те времето вже з половиною сото. А то вато. До сторони забора, там камні лежать да. і всяка. А, это, всяко... а не... цей кусочок 5 соток це те, що ви кажете, що розробляли, тоді підсипали, да, їх, да, а я те саме. Хто підвозив, да. то, то, то затяг з за очерету запало. Дивіться, да. яка ситуація. Тобто Ми якби не можемо ну, надати все там, чи грубо десь в районі там, 40 з половиною соток. Вам все одно цей на кусочок буде брати в оренду. Оформляти договір до оренди. Це невеликі кошти. скажем такие там будет платиться сколько цен? Тут в это копейки. -то сейчас уже и за... За 10 -10. За копейки. Просто мы вы поймите, что ну как, человек может иметь там 10, сок, плак, 10 сот по 10 12. Он же 12 получается со всем замером. А 12 получается, да? да сейчас. Вот сейчас так я есть у нас. Тоже последний замер. Получится власть. Где там такого нічого? Не нарушен, нікуди я не вліз, нічого.